Всем привет! Сегодня такая тема. Ну, голодаем. А если вдруг приболели, появился кашель или что-то еще? Конечно, можно сходить к врачу. Наверное, даже нужно. Но не всегда есть лекарство нужно и не всегда они дешевые. Например, если нет температуры повышенной, почему бы не попробовать побороться с кашлем самому, какими-то народными средствами. Вот я покажу, как можно с помощью лука, сахара и помочь себе самому. Вот нужно нарезать луковицу, не обязательно большую, среднюю, вот так вот. Засыпаем в миску. После этого 2-3 чайные ложки сахара сыпем прямо в миску. Все это перемешиваем. Накрываем тарелочкой и часа через 2-3 появляется сок. Вот прошло как раз где-то около 2 часов. Видно, да? Появился вот такой вот сок. Вот его нужно пить. Лук, если этот не нужен, его потом выбросить. Конечно, есть и другие методы. Если кто-то знает, может написать. В общем, всем пока. Встречаемся через неделю. 25 сентября у меня будет юбилей. 20 недель, как я регулярно по 1,5 суток не ем. Будьте здоровы и богаты.